Подожди, пожалуйста. Смотри, помнишь, ты оставлял где-то здесь палочку? Да. Смотри, это она, не она выросла или дерево выросло? Да. Это моя палочка. Из нее дерево выросло. С твоей палочки. Ребят, мы путь держим, охлаждаться, дышать свежим воздухом, водицей. Смотрите. Смотрите, какая там красота. Запахло. Куда пошел? Сейчас сорвешься, он по каменючкам упадешь. Не подходи близко. Так, мы дышим свежим воздухом, держим путь с Дамиром к водице. Мне очень нравится, как водица пахнет. Вот когда подходишь к воде, неважно, речка, озеро, море, вот есть какой-то вот магнетизм, ставок даже. Есть какой-то вот машина сюда едет. Сюда или не сюда? Нет, не сюда. Есть какой-то... Пойдем. Есть какой-то в этом магнетизм. Есть какой-то в этом вот запах особенный. У реки всегда особенный запах, мне кажется. А тебе как кажется? Да, тоже. Это кажется тоже. Люблю природушку. Тут природушку немного разбавляют мусорники и гаражи, но тем не менее. Да. А? Не мусорная свалка во всяком случае, хотя тоже не очень чисто на самом деле. Ну, это с апельсина мусорник. Тут так написано. Находится под видеонаблюдением. Видео наблюдают, они свой мусорник. Хочешь зафоткаться? Да. Привет. Машины не едут. Привет. Где твои очки, мальчик? Если надо, надевай. Жарко тебе будет все лето. Пот вытер и обратно надевай. Не смертельно. Надо глазки беречь. Потому что у меня, например, морщинки мимические вокруг глаз. От мимики. Не от старости, а от мимики. Мимика, это ты же знаешь, да, когда мы смеемся, улыбаемся, грустим, злимся, когда мы выражаем какие-то эмоции. Да. И вот из-за того, что у меня плохое зрение, и я практически всю свою жизнь хожу в очках, в обычных, а не в солнечных там, да, и так далее. Ну, вообще солнцезащитных, но я всегда солнечных говорю очках. Как-то с детства так привыкла говорить. Да. И, короче, вот, становись, я тебя сфоткаю. Вот так, нет, отвернись. Вот так, типа ты такой идешь, путь держишь, путник. Ага. Воробейчик. Ага. Так, и значит, из-за этого я щурилась от солнышка. И я вот сейчас смотрю, что у меня вокруг глаз достаточно много морщинок. Меня, конечно, это не сильно расстраивает, потому что, я как бы поменять уже ничего не могу. Смысл расстраиваться, если... Что такое? Фоткать тебя? Или что? Что там? Удивляешься? Пошли, удивительный ты мой. Удивительная рядом. Вот идем с покупками. Кто решил тебя в лужу столкнуть? Это я такой глаз, а потом такой, а потом все. Ой, господи, фу, крыса дохлая. Ну-ка, давай сюда. И вся мухами облеплена. Не визжи так больше. Это даже рыбаки на нас обратили внимание. Так, да, там рыбаки были в кустиках. Так, мы сейчас на вот этот мост собираемся. Мы пойдем по этому мостику. Гадость? Жалко мышку. Так, мы с Дамиром сейчас пойдем на мост. Тут граффити. Мы здесь гуляли как-то, мы сюда ходили. Мы здесь хотели ножки, да, помочить как-то? Да. Что, пойдем помочим? Да. Мы пошли помочь им ножки и пойдем. Так, ну где лучше? Наверное, вот туда лучше пойти. Значит, завтра Дамир идет в кино, ребятки, с классом от лагеря. Здесь ты хочешь? Ну давай.